Так, короткий туториал, как с камеры отримати стрим по UDP протоколу на любое Linux устройство так ну собственно подключаем живлення и роутер так, Подключаемся до роутера так на страничке роутера мы отлавливаем эту камеру вот 8 ну и, собственно, и адреса. 192, 168, 111. Чудово. Идем в нашу магическую программу WinSCP. Так, Majestic Яму. ну вот у нас конфигурация Majestic. Делимся, тут есть в конце. Output going. c Та адреса куда стримит majestic тут у нас стримит на внутреннюю адресу теперь подменяем адресу ну, того устройства куда мы хотим стримить давайте это сделаем так вот идем снова на э, на страничку с роутером и вот тут вот 8 старичок c ноут да ноут с linux 90 109 192, 168, 0, 109, за якость. Пидминим, пидминим. UDP IP адресу. Вставляем сюда адрес not Порт оставляем то же самое 5620. Э, сохраняем. Конечно, сохраняем. Так, перезапускаем Желание Секундочку, одной рукой так. Камера запустилась. Получается с новыми конфигами. Идем наш старенький ноутник. Глянем, запускаем тут же стример. И дымся, что у нас происходит. Да, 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 да. Вот. Камера побачила нашу бабу. Вот она. Все чудово работает.